Он ровно дышит в тишине. Он занят очень важным делом. Растет невидимо во сне. Он спит в покое, в прохладе, еще не ведая о том, что он родился в Сталинграде, где видел пламя каждый дом. Не дрогнут длинные ресницы легко закрытых спящих глаз. И ничего ему не снится, а то, что снится, не для нас. Но молча требует ребенок заботы доброй тишины. Пусть не увидит он в просонах над миром зарево войны. Недаром же на всей планете война объявлена войне, чтоб сном счастливым спали дети и по часам росли во сне.